26 июля президент Аслан Бжаня провел выездное совещание на КПП ПСОУ. В ходе поездки он проинспектировал недавно построенный служебный комплекс погранотряда Службы госбезопасности Абхазии, а также территорию автовокзала. Об итогах встречи с президентом, о том, какие оценки на ней прозвучали, а также насколько сегодня затруднен переход границы на ПСОУ, расскажет нам Рустам Латипов, начальник погранотряда СГБ. Здравствуйте. Здравствуйте, Бела. Здравствуйте, слушатели радио «Спутник Абхазия». Итоги встречи с президентом на КПП ПСОУ, как бы вы оценили, о чем говорили, какие оценки прозвучали из уст президента? Не было такой какой-то более подробной информации, хотелось бы узнать. С большим удовольствием, до широкой общественности будем доводить информацию, которая была связана с поездкой Верховного главнокомандующего нашего президента Республики Абхазия Бжаня Аслана Георгиевича в Гагарский район. Одним из пунктов пребывания в Гагарском районе явилось проведение рабочего совещания на контрольно-пропускном пункте ПСОУ на абхазо-российской государственной границе. И, как вам известно, данный контрольно-пропускной пункт является основным, через который у нас перемещаются лица, транспортные средства, грузы и товары. В ходе проведенного совещания обсуждались вопросы, связанные с реализацией тех задач, которые были поставлены президентом ранее. В том числе необходимо отметить, что по указанию Аслана Георгиевича Бжаня нами проводилась работа по строительству и вводу в эксплуатацию здания контрольно-пропускного пункта пограничной службы, пограничного отряда Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Данное событие невозможно недооценить, поскольку таких условий для несения пограничными нарядами службы на контрольно-пропускном пункте не было никогда за все время существования контрольно-пропускного пункта. Соответственно, во взаимодействии государственных органов, государственной компании «Абхазстрой», соответственно, при поддержке ряда предпринимателей нашей страны нами возведено здание, которое сегодня обеспечивает в полном объеме необходимые условия для того, чтобы выполнять функциональные обязанности по охране государственной границы пограничным отрядом на данном контрольно-пропускном пункте. То есть там какое-то оснащение специальное, техника, наверное, оборудование. Сколько там будет человек находиться единовременно? Данный объект, данное здание будет обеспечивать как непосредственно выполнение служебных задач, связанные по охране государственной границы, соответствующими техническими, сопровождением, также, с условиями для обеспечения социально-бытовых условий военнослужащих. Соответственно, у нас имеются несколько смен. Каждая смена обеспечена своими комнатами отдыха, организацией горячего питания, и соответствующие санитарно-гигиенические условия. Что в целом входит в этот комплекс? Где живут, отдыхают, где несут службу непосредственно? Что-то? Да, это ряд блоков, которые, как и служебные помещения, для того, чтобы, соответствующие должностные лица несли круглосуточно службу в хороших условиях. Также комнаты отдыха, и пищевой блок. А также места для временного содержания для правонарушителей. И, в целом, данный объект – это объект, который сегодня может быть соответствующим показателем того, как сегодня есть перспективы для существенного развития погранслужбы в целом на государственной границе Республики Абхазия. А есть, известно ли вам о планах, что будут подобные сооружения, подобные комплексы установлены, допустим, на восточной границе? Конечно же, это не единственный случай. За последние годы мы можем констатировать, что у нас есть успешный опыт. До этого нами было построено и введено в эксплуатацию пограничная застава в населенном пункте Аибга Гагарского района. В данном случае мы, на контрольно-пропускном пункте возвели того, чего, как я ранее сказал, не было. А в дальнейшем, конечно же, у нас в планах в первую очередь сегодня это
создания соответствующих условий в аэропорту Бабушера. Вот. И на контрольно-пропускном пункте Ингур также планируется реконструкция данного пункта пропуска. Она будет проводиться в соответствии с межправительственным соглашением вместе с российской стороной. Вот. И на данном этапе проводятся соответствующие межкомиссионные совещания. Да, проработка материала, который ляжет в основу в будущем для того, чтобы запустить новое здание КВП. Угу. Вот что касается аэропорта, очень интересно. Пока не понятно о сроках, когда вот такие работы начнутся? Для нас сроки, они поставлены, они очевидны. Мы к 2024 году, первому полугодию, должны быть пограничные органы, соответственно, готовы как силами, так и средствами. Угу. На Ингур это более отдаленная перспектива или одновременно все Одновременно это все идет. Это реализация тех планов, которые были заложены еще несколько лет назад. И в текущем году нами они реанимированы. Вот, полученный новый импульс для того, чтобы заняться этим вопросом уже непосредственно в ее стадии реализации. В СМИ вчера, кстати, вот если возвращаться о визите президента, да, на КПП ПСО, проскочило такое слово «территория автовокзала». Но в какой связи, мы так и не поняли. Вот вы могли бы рассказать, что именно за вопрос стоял? Территория автовокзала – это непосредственно не относящаяся к деятельности контрольно-пропускного пункта, но так или иначе достаточно серьезно влияющая в целом на контрольно-пропускной пункт ввиду тех причин, которые нам всем при пересечении государственной границы отмечается. Прежде всего, это в определенной степени хаотичность наших граждан, лиц, которые занимаются частным извозом пассажиров. Вот. Там у нас наблюдается периодически в этом вопросе отсутствие координации, вот, и самодозволенность отдельных граждан, что в последующем приводит к конфликтным ситуациям так же, как и с военнослужащими пограничных органов, таможенных органов, также и с теми лицами, которые прибывают в Абхазию в качестве туристов наших гостей. В этой связи поставлена задача Верховным главнокомандующим, соответствующим силовым структурам для наведения порядка. Касаемо самой территории автовокзала, соответствующим ведомствам в лице Министерства экономики, в лице администрации Гагарского района поставлена задача необходимости в это время эта работа уже проводится по наведению порядка. Было, когда президент там находился непосредственно, какие-то встречи там на территории автовокзала с людьми, которые там работают и так далее? Какой-то разговор, было общение? Или это было раньше? Конечно же, вчера в ходе приезда президента также на данном выездном совещании присутствовал премьер-министр, руководители силовых структур. На всей территории, как внутри пункта пропуска, так и за ее пределами, были осуществлены необходимые действия, в том числе и непосредственно пройдясь по всей территории, своими действиями были изучены своими глазами, так скажем, и, соответственно, были даны поручения. Вот. Народ как реагировал? Естественно, для людей было интересно в таком составе. Сами понимаете, что у нас на улице сегодня температурная жара, она такая достаточно не щадящая, при этом, пошаговый обход всей территории позволил, и нашим гражданам, и гостям заметить и иметь возможность пообщаться с нашим президентом, с премьер-министром, с руководителями силовых структур для того, чтобы
каждому как-то попытаться довести свою точку зрения. А я хотела спросить, вообще кто-то возражал? Конечно же, возражений быть не может, когда вы же понимаете, что наши граждане это люди, которые в подавляющем своем большинстве законопослушные граждане. Когда есть требования к соблюдению общих правил, то они, естественно, будут соблюдаться. И мы сегодня уже видим в этом отношении по этим вопросам, которые мы сейчас озвучиваем, серьезный прогресс. А ситуация на границе с переходом, насколько сейчас перегружена граница, что вообще происходит, ситуация какая? Вопрос очень важный, потому что мы на уже, так скажем, системной основе наблюдаем тенденцию, когда абхазо-российский участок государственной границы на данном пункте пропуска ежегодно по количеству лиц, которые пересекают государственную границу, растет. На данный момент можно констатировать фактами о том, что по сравнению с аналогичным периодом прошлого года возрастание в пересечении границ в обе стороны возросло от 8 до 10%. Вот. При этом по транспортным средствам это более 11 тысяч транспортных средств в течение суток. По лицам это более 63 тысяч. Ну, если вот сравнивать с предыдущими годами, когда говорили, что и сезон был более активный, сейчас говорят, он чуть ниже. Тем не менее, нагрузка ощущается на том же уровне или даже выше получается? Вы говорили о рекордных цифрах вчера. Да, мы говорили о рекордных цифрах на данный период, в аналогичный период. Значит, максимальное количество, то, что мы фиксировали в прошлом году, это были августовские дни, когда количество пересекаемых лиц за сутки превышало 67 тысяч человек. Касаемо, действительно, в мае, в июне месяце мы наблюдали небольшой спад, по нагрузке, по пересечению границы, но оно было где-то в одном уровне с аналогичным периодом, опять же, прошлого года. Вот. Если это попытаться разграничить касаемо какой категории граждан, это в большей степени, конечно, были туристы-однодневки и наши граждане. Вот. Поэтому, в принципе, в целом можно констатировать, что где-то с опозданием, недели на 2, на 3 курортный сезон в этом году начался. Но это, конечно, было связано и с погодными условиями, климатическими обстоятельствами. Да, вот этому дается такое объяснение. Еще говорили о взаимодействии с российскими коллегами, насколько оно поставлено на должном уровне, и почему все-таки никак вот эта проблема не решится? Как раз наверняка еще раз говорили на эту тему с ними. Да, необходимо отметить, что на государственной границе, абхазо-российской государственной границе, в рамках, пограничной представительской деятельности нами на достаточно, сложившемся дружественном, отношении уровне проходят на постоянной основе переговоры наших сторон по взаимодействию на данном пункте пропуска. С российской стороны вы знаете, что уже начаты работы, и они должны быть завершены к 2025 году, которая позволит в 3 раза и более улучшить переход государственной границы. На сегодняшний день оценивается нагрузка более чем в 3 раза, как по транспорту, так и по лицам. То есть та работа, которую сегодня мы видим, которая проводится на российской стороне, именно акцент делаю на российской стороне, потому что мы максимально упростили со своей стороны с учетом не занесения в электронные базы данных наших граждан, и что эта работа проводится в одностороннем порядке на российской стороне. Вот. И
Соответственно, более чем в 3 раза будут заложены возможности МАП Адлера. Соответственно, вчера также, значит, поставлена была задача с нашей стороны также, значит, создать возможности. Вот, рассматривали вопросы в ближайшее время реконструкции так называемого старого моста Псов. Да, в этом направлении ведутся также уже на этапе уже созданных комиссий в рабочем порядке Абхазо-Российская, значит, межправительственная комиссия, которая имеет уже соответствующую наработку. Если говорить о границе по реке Псов, какая сейчас там ситуация? Много ли сейчас граждан пересекают границу, по каким причинам? И возникают ли вопросы, проблемы и так далее? Вот просто общую ситуацию. Конечно же, ситуация, она, значит, сложная. В каком она отношении? Значит, очень большое количество людей, которые пересекают государственную границу. Вот. Но в целом управляемая. Вот. Бывают, значит, когда затруднения, связанные с пересечением транспортных средств, это исключительно бывает связано с тем, что бывают техника наша, да, коллег не выдерживает таможенных органов, когда, значит, создаются проблемы с внесением базы данных. Вот, бывают там, не более чем до 2 часов, так скажем, значит, задержек при пересечении границы. Так, в целом, в принципе, с учетом того, что ежегодно делаются выводы, анализы, как это улучшить. В целом работа поставлена на, так скажем, на удовлетворительном уровне. А вы сказали, что прям очень большой поток людей. Это как бы обычная картина или все-таки с чем-то связано? Нет, сейчас это связано с тем, что в Абхазию большой интерес имеется со стороны туристов из России посетить, значит, как однодневки, так и в целом побыть свой отпуск в Абхазии. То есть... Нет, я поняла, я говорю про восточную границу сейчас. Мы сейчас, если говорим про ингурскую границу, это я, конечно, сейчас я об Псовской границе вам говорил. На ингурской границе ситуация, она, в принципе, остается такой же, как она и была. Значит, перемещением через контрольно-пропускной пункт в основном категории это наши жители приграничных, да, наших сел Галского района, вот, и также работники Ингургэса, в отдельных случаях отдельные наши граждане, получающие разрешение, да, соответствующих органов на выезд на территорию Грузии по различного рода гуманитарным вопросам, да, это есть когда родственные там, значит, узы, у кого-то там какие-то соответствующие траурные события, там, в исключительных случаях там связаны с какими-то медицинскими делами, да, вот, а также там работники международных там организаций, которые, это как бы небольшой процент из того, что сегодня у нас перемещается через государственную границу. Если сравнивать, то поток примерно одинаковый получается? Если сравнивать с другим временем, с другими периодами. Да, с теми же периодами, в принципе, это все остается на одном уровне. Да, потому что это, в принципе, контингент и категория одних и тех же лиц. Я помню, некоторое время назад многие россияне задавались вопросом, можно ли отсюда перейти границу в сторону Грузии, там, не знаю, отдохнуть и вернуться и так далее. Есть ли такие запросы сейчас? В принципе, необходимо отметить, что наши межгосударственные соглашения, они не должны в этом вопросе ограничивать как граждан Республики Абхазия, да, въезжающие на территорию Российской Федерации, с каких бы это контрольно-пропускных пунктов не было, также и граждан Российской Федерации на территории Республики Абхазия и с территории Республики Абхазия. Но с учетом сегодня деятельности таких законов на территории Грузии, недружественного, да, нам государства, более того, государства, с которым мы пока состоим в состоянии войны, вот, законов об оккупированных территориях, так называемых, да, и прочее, те граждане, которые будут иностранные граждане, да, Россия, это в том числе, в первую очередь, граждане Российской Федерации и третьих стран, которые будут попадать
в Абхазию и из Абхазии на территорию Грузии будут привлекаться по законам, значит, Республики Грузия к уголовной либо административной ответственности. Поэтому мы такие случаи не допускаем. Вот, и разъяснительная работа да, идет. Соответствующая разъяснительная работа ведется. Да, конечно же, есть, когда желающие бывают обращаются, но это во благо тех же, значит, граждан мы, значит, ведем разъяснительную работу, чтобы отговорить и не стараться, не пытаться пересечь со стороны Абхазии на территорию Грузии, значит, государственную границу. И еще как бы вы оценили взаимодействие, ну, на восточной границе, на Ингуре, да, с российскими коллегами? Вот как служба ведется, насколько взаимодействие тесное, взаимопонимание полное и так далее? Ну, необходимо отметить, что наша совместная охрана государственной границы позволила сегодня на территории некогда, значит, очень сложного, да, в криминогенном отношении, в отношении, значит, попыток проникновения диверсионных, разведывательных группировок, да, со стороны Грузии. Огромная, значит, работа проведена, что сегодня позволяет констатировать, что Галский район сегодня является одним из наиболее благоприятных в криминогенном отношении. Да, это можно убедительно констатировать, и, конечно же, тому большим, значит, основанием является это наша совместная деятельность с российскими, значит, пограничными органами на территории Абхазии, а также созданные возможности по взаимодействию со всеми силовыми подразделениями, присутствующие, значит, на наших восточных рубежах. Но все-таки эта граница, ну, как и везде, во многих странах бывают какие-то, не знаю, тонкие места, где используют, вот, как сказать, нелегалы, скажем так, да, люди, которые хотят как-то незаметно пересечь границу нелегально. Вот много ли этих мест, и как в этом плане? Кто может быть активнее, скажем так, да, вот в этом плане? Кто лучше знает местность? Наши пограничники? Или уже и российские тоже все выучили и прекрасно ориентируются? Значит, хороший вопрос, интересный вопрос, потому что зачастую мы сталкиваемся с теми, значит, вопросами, когда та линия, которая сегодня разделяет, да, нашу границу с грузинским государством, она же, естественно, не была разделена еще, так скажем... По прямой. Да, по прямой, вот, и, соответственно, бывают, где она проходит, в том числе через разделение частных домовладений одних и тех же хозяев, да, да, вот, вы что? Да, есть такие у нас примеры, поэтому, конечно же, значит, сегодня служба, которая ведется, она организована как, значит, методом войсковым, также и методом оперативного прикрытия. Соответственно, весь объем используемых сил и средств по обеспечению охраны государственной границы дает соответствующие результаты, в том числе ежемесячно подводятся итоги по выявленным нарушениям, по правонарушителям, соответствующая статистика выкладывается. Вот. В этом отношении есть положительная тенденция, потому что число правонарушителей тоже, соответственно, значит, падает. Вот. Это все связано в том числе с разъяснительной работой и отношением, значит, пограничных органов к населению во взаимодействии с администрацией Галского района, где, в принципе, какие у нас трудности с населением бывают. Это большое количество людей, наших, да, жителей Галского района, они не обладают элементарными документами, подтверждающими личность. Как раз сегодня говорили с Константином Пилиным. Совершенно верно. Эта проблема достаточно серьезная, которую надо исправлять, над которой надо работать, потому что очень много примеров, когда наши граждане, жители Галского района, они попросту и не желая, не хотят переходить на ту сторону. Это мы фиксируем, констатируем. Они хотят быть
обладателями абхазского гражданства нашего, да, иметь наши паспорта и интегрироваться в наше общество. Это надо, естественно, значит, к этому подходить самым серьезным образом, анализировать и делать соответствующие выводы. Я так понимаю, что совместно, да, находят таких нарушителей, что российская сторона, что наши пограничники? Значит, эти все вопросы, они проводятся совместно и поэтапно. Если сегодня за, значит, контрольно-пропускными пунктами прямая ответственность, так скажем, это наших российских коллег, то по мере задержания российскими нарядами правонарушителей они передаются для дальнейшего, значит, документирования, да, правонарушения в пограничные органы Республики Абхазия. Спасибо вам большое за беседу. Об итогах инспекции недавно построенного служебного комплекса погранотряда службы госбезопасности Абхазии на КПП ПСО, а также на территории автовокзала мы говорили с Рустамом Латиповым, начальником погранотряда СГБ. Также он рассказал, насколько сегодня затруднен переход границы на ПСО и о ситуации на восточной границе. Актуальный разговор и поиск решений в студии